100 метров. Слушайте, мы решаем вопросы, когда уже как бы мы последствия. Вот война уже произошла, да, и мы теперь хотим. Основная наша с вами беда в том, что мы перестали себя ощущать хозяевами и людьми. На той земле, которую нам дал Господь Бог. Послушайте, я вам просто э, 3-4 минуты постараюсь уложить. Когда мы будем вот кричим, да? Здесь забрали, здесь забрали, мешают, не дают. Органы власти, которые на сегодняшний день существуют, они вам не будут помогать. Они априори поставлены для того, чтобы нас грабить, обижать обворовывать, не давать вот этим людям, не давать возможности нормально учиться, ходить в детский сад, старикам не давать возможности нормально лечиться, потому что у нас с вами украли наше национальное богатство, наше национальное богатство это есть все то, что находится на территории нашей земли. Вот этот участок земли это придомовая территория ваша. Послушайте, почему ее отдали? Потому что вы не являетесь хозяевами этой земли по закону, который у нас есть по Конституции. А Конституция – это основной закон, берите эту бумагу. Это, это очень, это наш паспорт украинский. Берите и считайте, что единое джерело влады в Украине – это народ. А они, вот эти, кто принимает это решение, без вашего ведома – это нанятые вами на работу люди, временно исполняющие провластные обязательства, которые на них э, э, возложены. Смотрите, какая ситуация. У вас есть возможность создать ОСН или территориальную, возможно, территориальную громаду и юридически ее зарегистрировать. Без, без вашего согласия как юридического лица и хозяина данной территории ни один депутат, ни один прокурор, ни один судья не имеет права у вас что-то отобрать. Украина – это наша с вами частная собственность, понимаете? 46 миллионов, одна 46-миллионная часточка – это есть ва наша с вами. А, он, а нас отодвинули, и 350 миллионеров это все забрали. И через вот эти органы власти, которые у вас в Краматорске, у меня в Луганске, в Киеве, в Харькове, во всей Украине, они нас уничтожают. Они не обращают внимания на наши пикеты, на наши крики, на наши просьбы. Они нас органы выстроили, органы выстроили такую систему. Вот мы живем же не по законам, мы живем в системе, которая не устраивает нас, народ Украины, не устраивает эта система. Нам нужно менять систему, а систему можно законным образом, без кровопролития, на которое они нас толкают, поменять таким образом, что мы должны стать юридически хозяевами наших с вами. Домов, земли, угля, заводов, фабрик, пароходов, все, что у нас украли. Когда мы становимся хозяевами этого, мы на это имеем юридическое право, властность. и тогда у нас никто не заберет. И не будут эти детки э, до 20 лет юридическое э, э, существование. Вы понимаете, у нас во что нас превратили? откровенный геноцид. 21 век, век технологий, интернет, машины дорогущие у них. Трехэтажные замки они себе строят, золотые унитазы, вертолеты дорогие. А у нас нет ничего, мы не можем вылечить наших стариков, потому что нет, нет у нас гарантии нашей государственной. Ее у нас забрали. Большая к вам просьба. У вас есть активные люди, поддерживайте их. Вы сможете победить любую э, э, провластную вот эту э, махинацию только тогда, когда вы будете вместе. Не смотреть из своей порточки, как да, э, сражаются верно. они. Да. А, а быть вместе. Когда вы вместе, когда вы приходите к одному общему знаменателю, принимаете решение, официально его ставите подписи, пишите заявление о преступлении. Вы пишете, что вы, как единый жерелом влады в Украине, обращайтесь в Генеральную прокуратуру, там, в органы местной власти, с приводу того, что против вас Совершено преступление. Вот это преступление. преступление да. Какие бы документы у них ни были, они незаконны. Потому что вы хозяева этой земли и территории против. Вы не хотите, чтобы у вас здесь было построено на вашей земле что-то. Поэтому пишите, это, это злочин. Это злочин против вас, представителей территориальной громады. Вы хозяева, еще раз поймите, плечи расправьте. Перестаньте у них просить. Нельзя у них просить, их нет, есть вы. Вы их создали, вы эти органы. Вы должны их создать правильно. А то, что сейчас создано на сегодняшний день, это узурпаторы власти. Вы не принимали участие в их создании. Поэтому у меня к вам большая просьба. Перестаньте спивать. Никто на слезы не реагирует. Там сидят откровенные бандиты, парюхи, которые... И жулики, которые не понимают человеческой боли, не понимают человеческих слов, не знают, что такое добро. Спасибо большое, что вы уделили сколько внимания в нашей громаде. Мы всегда У нас мэр был в 2007 году. Мер обрали, він був бачив, дві кроматні станції. Він з Юлькою був знайомі. Юлька Юрко була приклада. А ми робили таке саме щодо. І з що він казав, ну давай на річний сило. У тебе бізнес нормальний, ти останешся. А оцих мелких підприємців ми оберемо звідси, як оток. Люди в нього приходять і кажуть, а що ти така? Люди просять заготовку це все, так? Ніхто не вірив, що ми його знімемо. За півтора року ми розпустили так, виконали референдум і все. Ми довели так, степені, що депутати змушені проголосувати. Ну, це така гриба була, що ми за міністра екології. Потім зараз ну, обрали не того мера, що треба, ми його змовляли. Тому що у нас є вже ні. І це не треба, щоб там ну, всі 37 тисяч людей. Достатньо 100 Ми поїхали в Єрмуленці, там, це Хмельницька область, взяли навчальні кам'яні. Добилися, так? це не завжди грав. Але треба діяти грамотно. От ви приклади, ну, тут можна багато приколі носити. Головне, що, не треба істерики, не треба паніки, не треба шукати. Я вам хочу. Все, Все, що ми зможемо зробити, ми поможемо. Ви робите е, запити, ви робите ці документи, які у вас є. Передайте нам. Ми його розруємо на всю Україну. Ви звернення зробите від вашої місці, Ваше звернення підтримуємо від всіх областей України. Так? На Генпрокуратуру, на президента. Яким чином можливо нам допомогти? Ми не гарантуємо, це від вас залежить. Вы, Смотрите, с нами э, на, на прямом контакте и э, находится уже много, э, несколько лет Владимир Ржавский. Мы его знаем. Он, э, был, он есть член э, Ассамблеи общественных организаций малого и среднего бизнеса. Мы после налогового майдана организовались. Пожалуйста, сформулируйте правильно свои требования. Выложите их письменно, со сроками, когда были застройки, когда вы обращались, есть ли ответы местной власти. Пусть он соберет всю информацию. Эту. И мы обратимся, Смотрите. Владимир, ну, как бы шефство можете взять над этим. Э, Я... Смотрите. Теперь, теперь мы, мы, мы с нашими юристами ассамблеи. Да, это не продажные юристы. Это не те юристы, которые могут ходить с чемоданами из одного суда в другой. Это те юристы, которых мы сейчас едем защищать. Поэтому через него, пожалуйста, передайте нам, если есть эта возможность. Мы с нашими юристами посоветуемся. Большое вам спасибо за то, что вы нас, во-первых, выслушали. Становитесь громадой, становитесь людьми, человеками. Счастья вам. И я считаю, что Господь Он нас слышит. Даже сегодняшний Спасибо. разговор Спасибо Господь слышит. Время. Пусть Спасибо вам большое. Пусть Слава Украине!